Do it all right? Or would you change this life for another? No. Do you run or stay in the fight? Or go on your own or stay together? As we all fall in line, we're blind in our hearts, chasing the shadows that lead. When everything comes to an end, we bow. Відбувся благочинний захід, а саме це був концерт на підтримку мого товариша, нашого спільного друга Даніла Ігнатьєва. Мені сподобалось, я дуже вдячний всім, всім і акторам, і всім організаторам, тобто саме це Каша і Аліна, вони цей захід довели до такого рівня. Дуже вдячний всім вам, шановні глядачі, що ви не залишилися осторонь і прийшли, підтримали нас, нашого товариша. Залишилось е ще багато роботи, але, але. Я уверен, что у нас все выйдет. Хочется поблагодарить всех неравнодушных людей, которые готовы были прийти к нам на помощь и все-таки пришли. Нам на самом деле помогло очень много организаций, очень много структур. Телевидение, пресса, школы, училища, техникумы, институты, коварок, гримеры, визажисты. Крымчуцкая друкарня, хочется никого не забыть, страховая компания, детячие организации. Нас поддержало настолько большое количество людей, что просто хочется, правда, и низко поклониться и сказать спасибо за то, что вы были рядом с нами. Я отдельно хочу сказать спасибо очень большой команде «Эрудита», это лагерь предучилища Ольги Шаповал, которая помогла организовать правильно всю работу, которая была за сценой. Дякую, нас. Они нам очень помогли, спасибо большое Сытнику Сергею Михайловичу, это директор э, Дворца Петровского, он нам очень помог. Спасибо Все всем э, за то, что пришли, за то, что не прошли мимо, э, за то, что помогли нам дать шанс на светлое будущее. Игнатию Даниловну. 15 лет я переболел ангиной, и так уж сложилось, что пошло осложнение на почке. В течение 10 лет моя семья и я боролись как могли с ней. Течение шло вроде бы спокойно, ничего не предвещало беды. Но так уж сложилось, что по истечении 10 лет болезнь повела себя совершенно непредсказуемо, и почки отказали. И вот сейчас, благодаря друзьям, своим неравнодушным людям, организовали такое мероприятие по сбору средств на мое лечение. Я благодарен тем людям, которые откликнулись. Хотелось бы поблагодарить свой коллектив Сузирья, в котором я занимался бальными танцами много лет, тренеров Александра Термофеевича и Людмилу Ивановну. Пожелать им здоровья. Здоровья всем.